Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма, на своем канале Руническая энциклопедия. Сейчас я вам открою. Сегодня мы поговорим теперь, я понимаю тебя без слов, это будет у нас какая? 8-я, по-моему, часть. 8-я часть, я понимаю тебя без слов. Приветствую вас, дорогие мои. Наверное, скучали. Меня долго не было. С интернетом были ужасные вообще случаи. То есть показывали 4G, но ничего вообще не ловит. Не функционировал телефон. С интернетом были сложности. Время от времени такое бывает у нас тут. Ну, война, поэтому, как говорится, не без этого, не без сложностей. Так, ну давайте не будем о плохом. Переходим к нашему обучению. Я буду вам сейчас рассказывать про приподнятые брови. Что это означает? Да? Прежде чем мы обсудим, да, различия значений этого сигнала, еще раз подчеркнем важно 5 базовых принципов интерпретации языка тела. В зависимости от контента, да, и момента совершения это движение может выражать удивление человека, когда человек слышит что-то необычное или даже невероятное. Если брови не опускаются сразу, возможно, человек удерживает их намеренно, да, желание выразить не просто удивление, но и изумление. В других контентах поднятие брови могут означать восхищение. Например, когда коллега, да, сообщил вам, что он купил новенькую спортивную машину себе, да, или там, то есть купил, но не взял кредит. Интерпретация осложняет то, что таким движением многие просто, да, много сопровождают свою речь, поэтому сначала нужно понаблюдать, в какой мере тот или иной человек, да, задействует свои брови в повседневном общении вашем, да, только после этого можно переходить к истолкованию этого движения в более напряженных ситуациях. Первобытные, да, времена быстрое поднятие бровей использовалось как приветствие на расстоянии. Таким образом, человек давал понять, что он заметил приближение другого человека, и это движение позволяет быстро привлечь внимание собеседника. Да. Кроме того, оно используется в контенте отношений между полами, где приобретает сексуальный оттенок, да, так скажем. Если мы таким образом присутствуем, присутствием, да, незнакомца, он может подумать, что мы его знаем, и почувствовать себя свободнее. Работает это не чаще, да, так сказать, завязывать контенты, особенно если поднятие брови, да, сопровождаются улыбкой еще, да. Так, приподнятая одна бровь. Что это означает? Поднятие одной брови, неважно, да, левый или правый, выражают недоверие у человека к другому человеку. Та бровь это не идет вверх, часто наоборот слегка опускается. От этого сигнал приобретает двойной смысл удивления приподнятой брови и отрицательная оценка опущения бровей.
поскольку одновременно поднять и опустить обе брови невозможно, столкнувшись с тем, что удивительным и вызывающим недоверием человек поднимает одну бровь и слегка опускает или просто напрягает другую. Если такое выражение проявляется на лице собеседника, когда вы что-то объясняете, возможно, следует поискать новые аргументы, да, аргументы и факты, подробнее разъяснить старые или же просто спросить, почему у него такой озабоченный вид на данный момент. Да? В противном случае есть риск, что сомнение собеседника в дальнейшем, да, обеспечивается против вас. Как и всегда, не забывайте опять базовых причин. Возможно, ваш собеседник просто время от времени поднимает брови без особых на то причин. Тот, кто использует это микромимическое движение, произойдет впечатление личности сильной и критики настроения, хотя это самое на самом деле, да, может таковой не является вообще, да. Сдвинутые брови. Брови, значит, сдвинуты друг к другу, когда, как говорят, хмуренные брови, да, сдвинутые, да, до образования вертикальных морщин на переносице могут выражать недовольство, гнев или неприятное удивление. Если они сразу же распространяются, возможно, у человека просто промелькнула какая-то эмоция. Если же нахмурить, да, сохраняется хотя бы на некоторое время, то речь идет скорее не о неудовольствии. Некоторые используют это движение специально, чтобы показаться строже, чем на самом деле они вообще есть. Если вы из тех, кто хмурит брови без всякой причины, будьте осторожны. Вы можете произвести совсем не то впечатление, на которое рассчитываете. Так, поджатые губы, когда сжимаются губы. Если губы сжимаются, да, на полсекунды или еще меньше, то в некоторых обстоятельствах это может вызывать, выражать, да, сдерживающий гнев или горе. Однако возможны и другие трактовки, например, необходимые, вызванные, да, тем, что предложение собеседника или его поведение в целом не соответствуют с нашими ожиданиями. Этот знак позволяет показать окружающим, что им следует приготовиться к сопротивлению или критике данного человека. С другой стороны, поджатые губы могут означать, что человек не собирается делиться имеющей с вами информацией, которой он обладает. Таким образом подчеркивается, да, решимость не рассказывать, не открывать своего рта. Да. Вам следует понять, что вытянуть из собеседника нужную информацию будет непросто. К счастью, хорошее понимание других сигналов тела поможет вам узнать ее другими, да, путями. Этот заключается суть нашего метода, да, так скажем, определения сигналов тела. Это мозг. Обсудим чуть позже. Улыбка искренняя и фальшивая. Что это означает? То есть есть улыбка наивности, есть фальшивая, есть искренняя, да? Настоящая искренняя улыбка получается путем одновременного сокращения круговых мышц, глаз, большой скулы мышц. Этот сигнал учитывается распознавать еще младенцами при виде улыбающей матери, да,
малыши проводят связь между улыбкой и устраиванием чувства голода. Да? В связи с положительными эмоциями ассоциациям улыбка является обязательным элементом ну, знакомства с новым человеком. Поэтому какая именно у человека улыбка, можно судить о его чувствах при любом знакомстве. Да? Например, если улыбка искусственная, губы растянуты с напряжением и видны зубы, человек, скорее всего, пытается показать свое превосходство над вами. Типа, гляньте на меня, у меня есть зубы, какие они белые, я могу укусить вас. С такой вот, как типа, я лиса, я лис. Так, в мире существует великое множество различных улыбок. И улыбок от недовольных людей, да, недоброжелательных, враждебных, до счастливых, радостно удивленных, да. Отличить искреннюю улыбку от фальшивой просто. Достаточно взглянуть в глаза. Глаза – это зеркало души, все мы знаем, да. В общем, ученые доказали, да, то, что искренняя радость сопровождается сокращением круговых мышц глаз. Иначе говоря, кожа в уголках глаз слегка оттягивается вниз, часто вместе с бровью. В результате вокруг глаз образуется больше морщинок, конечно же, да, если собеседник не использует ботокс. Некоторые сейчас колют. Поэтому с ботоксом это там все немножко посложнее. Однако по одним только морщинам, да, еще нельзя судить о длительности улыбки. Возможно, у человека уже наметились эти морщины, да, и для того, чтобы они стали более видимыми, достаточно сокращения мышц большой скульной мышцы, скуловой, да. Гипотезы Дюшона, да, о биомеханике искренней улыбки неоднократно подвергались различными учеными, которые, ну, кроме того, стало известно, что сокращение круговых мышц глаз сопровождается усилием альфа-активности в левой префронтальной коре головного мозга. Однако начинается с 2009 года ряд исследований, ставит эту общепринятую теорию под сомнение. Например, было доказано, что, глядя на фотографии улыбки Дюшона, да, 70% людей могут сымитировать ее. К сожалению, вопрос имитации улыбки в негативных ситуациях еще не исследуется, да? Ну, не исследовались. До поступления дальнейшей информации, да, будем еще считать, что распознать фальшивую улыбку можно потому, как именно сокращаются глазные мышцы. Если сокращение происходит сознательно, намеренно, без искренних, да, приятных эмоций, можно заметить, что улыбка более напряженная, как бы приклеенная, что ли, на лице. Вы также можете заметить, что хотя глазничная часть мышцы напряжена, великая вековая, да, вот веки, часть вековая, да, остается расслабленной. Существуют и другие отличия. Исследователи, да, доказали, что улыбка асимметрична. При искренней улыбке оба полушария мозга
отправляют мышцами идентичные, да, так скажем, сигналы, а при фальшивой левая половина лица получает более четкие сигналы от правого полушария, отвечающего за выражение вашего лица. В результате фальшивые, да, эмоции ярче отображаются с левой стороны лица. Если же эмоции, да, симпатичные и неосознаваемые, оба полушария действуют синхронно. И снова напоминаю, да, о важности применения 5 базовых примеров. Кроме того, чтобы судить об искренности этих эмоций того или иного человека, вы должны знать, как обычно выглядит его улыбка, потому что люди все разные, и лица тоже все разные. Об убеждении взглядом, глаза играют роль межличностных отношений, поскольку выражают готовность к общению. Некоторые ученые, да, вот, описал то, что любой взгляд несет свой смысл. Он показывает, что два человека заинтересованы друг другу, да, друг другом. По направлению взгляда нужно судить о степени взаимного интереса друг к другу. По мнению, да, ученых, взгляды выполняют еще одну важную функцию. Они отражают расстановку сил в тех или иных отношениях. Если мы хотим звучать убедительно, да, располагаться к доверию, необходимо поддерживать визуальный контакт. И когда мы говорим, когда слушаем собеседника, в одном из исследований, да, ученых говорится, что взгляд ни в коем случае не должен быть блуждающим, иначе не удастся, да, вызвать доверие. И это значит, не рекомендуется слишком часто опускать глаза или отворачиваться от собеседника. Также чересчур интересно моргать, да, вот когда интенсивно моргают. В обширном, да, исследователи показали, было установлено, что визуальный контакт значительно облегчает формирование доверия и помогает добиться убедительности. Ученые утверждают, что стереотип о том, что мы более склонны доверять тем, кто смотрит нам прямо в глаза, и считает лжецами тех, кто отводит взгляд, подтверждается многочисленными практиками, исследованиями. В частности, что это объединяет этот факт, почему свидетели этих исследований, да, которые уклоняются от визуального контакта, время перекрестных допросов, так называемого, меньше движения. По этой же причине в аэропортах часто, да, останавливают и обыскивают тех пассажиров, которые не смотрят в глаза сотрудникам службы по безопасности, так скажем. Очередной раз подтвердили ученые, что тот, кто смотрит собеседнику в глаза, служит, да, звучит гораздо убедительнее, чем кто-то что-то, да, часто отводит глаза. Силы убеждения, которые обладает прямой взгляд. Некоторые люди действительно владеют таким, убеждать людей.
Визуальный контакт располагает к доверию и позволяет убеждать эффективнее и эффективнее. Если собеседник смотрит вам в глаза, мы не сомневаемся в том, его честностью, что он честен с нами. Да? Если же он отводит взгляд, происходит рассогласовывание верхних, да, вербальных и невербальных сигналов, и зарождается сомнение в человеке. К похожему выводу, да, пришли тоже ученые. Они отвечают, что избегание визуального контакта на собеседованиях каких-то, да, приводит к тому, что кандидаты вызывают меньше доверия к человеку. И это подтверждает, что отведенный взгляд, глаза расцениваются как негативное, невербальное поведение и может привести к нежелательным последствиям. Глаза, да, принадлежат, ключевая роль в установлении, поддержании и прекращении межличностных отношений. Да. Визуальный контакт можно судить о том, что как отношения возможны между двумя людьми, так и спрогнозировать развитие отношений. Взгляд глаза в глаза показывает, что мы заинтересованы в этом человеке и хотим с ним общаться, и нам интересно. И даем ему возможность получить какую-то информацию о нас, о наших намерениях, в частности, взгляд глаза в глаза гораздо красноречивее, чем иные невербальные сигналы и указывания на возможность возникновения близких отношений. Обмен, да, принятыми взглядами говорит большее, что все прочие элементы языка, тела показывают на открытость, искренность обоих участников общения. В целом можно сказать, что чем больше не отворачивается человек от него, не отворачивает свой взгляд, ответный взгляд играет ключевую роль. В большинстве ситуаций общения участвуют в формировании у собеседников чувства сопричастности, а значит близости. Арджел, также ученый, да, убежден в первостепенной, да, важности информационного наполнения взгляда. Его исследование в 1988 году, да, готовится в том, что эта информация особенно важна для расшифровки и правильного понимания некоммуникационных, да, рассогласованных сообщений. Главенствующая роль визуального контакта в распознавании несоответствующей в дальнейшем подчеркивалась в работе как Бургун или этот Булерра, ученый это. Так, в общем, все вышеперечисленные, да, исследования подтверждают революционное открытие, да, психолога Альберта Мейрабина. Впервые опубликовано в 1981 году. С помощью вербальных средств передается лишь 7% информации, тогда когда на долю невербальных сигналов, да, приходится целых 55%. И хотя впоследствии сам Мейрабин, другие исследователи и ученые уточнили конкретные цифры.
Эх, бесспорно одно, большая часть последней передается невербально. Так, далее. Микромимика у нас, как говорится, по секрету всему свету скажу. Микромимика – особая категория выражения лица, которая вот уже 5 лет является даже больше. Да какие 5 лет? Уже очень-очень-очень ого-го. Предметом активных научных исследований, да, микромимической, называется еле уловимые сокращения мышц лица, которые продолжаются наиболее полсекунды. Микромимические движения часто совершаются бессознательные, отражают наши чувства в данный конкретный момент. Можно сказать, что лицо – это экран, на который мозг проецирует свои эмоции, приводящие к молниеносным сокращениям лицевых мышц. Существует 7 базовых эмоций, проявлений, да, чьи на лице интенсивнее во всем мире. Да, исследования, проведенные среди слепых, доказали, что микромимическое выражение обусловлено не культурно, так скажем, а биологически данный каждому от рождения данный. Это физическая реакция на обработку мозга, эмоциональных импульсов. Более того, что большинству людей эти микросообщения, так скажем, вообще не подконтрольны, так скажем, поскольку эмоциональные импульсы минуют сферу сознания, так скажем. Микромимика выражает большую часть базовых эмоций. Впервые теорию 8 базовых эмоций выдвинул психолог Роберт Плутчик. В их число, да, он включил грусть, отвращение, гнев, страх, предвкушение, радость, принятие, удивление. Он разработал, так скажем, специальную цветную схему, да, колесо эмоций, которое показывает, что из сочетания базовых эмоций получается новая, сложнейшая эмоция. Например, страх плюс удивление равно тревога. Удивление плюс страх – это вина. Поскольку предвкушение и принятие не имеют универсального мимического проявления из всех да, положений эмоций в теории, да, Плутчика, осталась только радость, которую в повседневной жизни стали чаще обозначать термином счастье. Это понятие включает в себя целый комплекс положительных эмоций: принятие, предвкушение, одобрение, удовольствие и радость. Сегодня микромимические выражения группируются вокруг 7 базовых эмоций: гнев, отвращение, страх, удивление, счастье, грусть и презрение. Также выражения, которые, да, мы сегодня с вами будем обсуждать, микромимики, впервые заметили знаменитый французский невролог, да, Дюшон де Булон. Блин, я, если честно, их фамилии не могу выговорить. В этом ему помогли, да, обширные знания анатомии лица в группе со страстью и фотографии. Богатым опытом используется
электричества для стимуляции отдельных лицевых мышц. Свою теорию он изложил в 1862 году. Так, вот, что еще хотела сказать. Дарвин, да, отметил универсальную природу, да, выражения лица в составлении список лицевых мышц, задействованных и при формировании, да. Исследователи в ходе доказали, им удалось заметить микромимическое выражение лица на видеозаписях, съемках, сеансах, психотерапии, да, так скажем. Изначально их целью было обнаружение сигналов невербального общения пациента и терапевта. В дальнейшем тема, да, что же это такое-то? Постоянно вот какая-то прям мистика одна у меня тут. Постоянно около окна что-то, движение какое-то. В общем, о чем это? Сигналов невербального общения пациента и терапевта, да? В дальнейшем тема адекватно разрабатывалась, да? И ученые нашли подтверждение тому, что выражение 7 базовых эмоций в различных культурах является неизмененным. Так, дальше. Что еще мне вам? Нейтральное выражение лица. Давайте про это. В первую очередь нужно знать, каково нейтральное выражение лица того или иного человека, поскольку именно он, то есть от него мы будем отталкиваться при интерпретации микровыражений, которые проявляются под воздействием эмоций, да, человека. Иногда нейтральное выражение действительно означает, что на данный, да, момент, что человек не испытывает никаких эмоций, не имеет никакого мнения о том, что слышит. В таких случаях нужно проверить, слушает ли он вас вообще. Всегда есть вероятность, что он либо не слушает, либо не расслышал, да, о чем речь. Где-то там в облаках летает. А вы там ему, допустим, что-то рассказываете, а он не слышит, летает в облаках. Наверняка вам приходилось видеть так, как, что, наверное, применяют, да, бесстрастное выражение. Почти все мы необходимости, да, при необходимости свободны на это, да, способны. Поэтому крайне важно отличить нейтральное выражение от нарочито, да, бесстрашного, пакерного, да. Нейтральное лицо более расслаблено и спокойно, чем пакерное. Если бесстрастность, да, показанная, что со стороны часто кажется, что человек не там, маска, да, надел на себя человек маску, я таких людей называю масочники. Мышцы лица больше напряжены. Видно, что человек сознательно пытается подавить реакцию на происходящее вокруг него. Отвечать на вопросы он будет не сразу. Он будет как бы думать, ему понадобится время, чтобы обдумать ответ, да? И не вызывать своих чувств. Сдерживаться будет. А внутри у него происходит злость. У таких людей это так. По этой причине люди, которым нужно что-то скрыть, часто надеются, да, надевают темные очки, да, надевают на себя какую-то маску, да, чтобы там я вот такой, а я тебе покажусь таким, чтобы
спрятать от окружающих часть лица и свои глаза. Ну, как я говорила, глаза – это зеркало души. Счастье, уголки губ приподняты. Если оба уголка рта симметрично, да, симметрично приподнято до одного того же уровня, человек использует положительные эмоции, это микровыражение чрезвычайно полезно в повседневной жизни. Допустим, мы с мужем, да, обсуждаем планы на вечер, и я спрашиваю, да, мужа, стремится, он встретится сегодня с друзьями, хочет ли он встретиться, устроить типа вечеринку или пойти в кино. И если при слове «друзья» я вижу, как уголки рта приподнимаются, я понимаю, что невербальный выбор уже сделан. Но это просто пример. Мужа пока у меня нету. Так выглядит настроение, чистосердечная улыбка. Конечно, это не микровыражение, мы просто хотим показать вам, да, разницу на данный момент между микровыражением, которое длится не более полсекунды, да, микровыражение, которое продолжается значительно дольше, когда вы видите сокращение круговых глаз, мышц, вы понимаете, что перед вами искренняя улыбка, так называемая улыбка Дюшона. Из-за того, что мышцы вокруг глаз сокращаются, кожа на переносице и во внешних уголках бровей растягивается, слегка опускается. Это часто сопровождается легкими опусканиями бровей. Два этих движения, да, надежный показатель того, что у человека активная зона удовольствия, в левой профронтации коре мозга головного, и значит положительные эмоции самые настоящие. Вот такая сегодня была у меня для вас информация. Подписываемся, ставим лайки. Кому нужна помощь, мой номер телефона есть. Все там написано, чем я занимаюсь, и можно обратиться в WhatsApp. Ну и на этом я прощаюсь, на этой ноте. До новых встреч и желаю вам белой дороги.